Вітаю вас в ефірі. Економічна панорама. Питання залучення інвестицій порушується сьогодні на всіх рівнях. Все частіше лунає думка, що необхідно вкладати кошти в науку, освіту, нові технології. Саме про це ми будемо сьогодні говорити у нашій програмі. У нас, як завжди, в студії гості. Я хочу з задоволення вам представити це Олександр Спілаковський, проректор Херсонського державного університету, професор і гість ІСАН. сам. Петербурга, ми раді вас вітати. Це Михайло Завілевський, виконавчий директор компанії Дейта Вітаю вас. Олександр Володимирович, Отже, хотіла би звернутися до вас спочатку, щоб ви все ж таки визначили, вже маючи і досвід, і науковий, і практичний, чи вкладання коштів в людський капітал, тобто в науку освіту, дає поштовх розвитку в економіки. Я вот говорил, говорю и буду говорить, что ключевым элементом любой технологии, которая сегодня существует и будет производиться, является человек. Является человек с высокими профессиональными компетенциями, потому что человек порождает сегодня знания, и только знания продвигают и делают жизнь общества, государства лучше. Поэтому интерес нашего университета... В первую очередь для региона заключается в том, что мы готовим специалистов, которые выходя на рынок труда будут создавать новую стоимость для региона. При этом мы хотели бы и хотим готовить специалистов, которые будут получать высокую заработную плату и в основном деньги оставлять в этом регионе через налоги и через реализацию тех или иных личностных амбиций. Поэтому ключевым элементом в инвестициях, так как мы их представляем, это приход компаний, в том числе и за рубежа, которые способны нашим студентам, которые выходят за пределы нашего университета, платить серьезные деньги. А студенты, Будущие профессионалы должны платить налоги, работать здесь, не покидая Херсона и Херсонской области. Вот это и есть идеология. У нас сегодня между ректором нашего университета Юрием Ивановичем Беляевым и компанией Дейтар подписан договор, при котором... А... Компания Data Art начинает работать с нашим университетом, в том числе по подготовке профессиональных будущих специалистов, которые уже смогут зарабатывать нормальные, хорошие деньги. И это есть уставная задача нашего университета. Ну, а, наверное, о компании Data Art расскажет угу. а, исполнительный директор. Дякую. А, Михаил Сергеевич, вы не случайно приехали сегодня в Херсон, вот сказал Александр Владимирович, потому что вы сотрудничаете а, с университетом непосредственно с господином Спиаковским, вот. И я думаю, что это сотрудничество есть очень плодотворным. Ваша компания имеет имя имя не только в России, а имя в мире, вот. Ну и если провести такую аналогию, как создавалась силиконовая долина в Америке, да? Там, ну буквально в 70-е годы знали вот этот район около Калифорнии просто как район развития сельского хозяйства. Сегодня там очень много промышленных предприятий, науки, образования, в общем-то. И он стал домом, я знаю, более чем для 140 известных компаний. Да? И именно вот движение дали выпускники и руководитель одного из университетов. Возможно ли, вот если проводить такую аналогию и уже выходить на такой уровень, создание в России, в Украине, в Херсоне, вот ну, хотя бы начало такого движения. Спасибо за добрые слова. Кажется, что Херсон гораздо больше похож на то место, где может начаться Силиконовая долина, чем Санкт-Петербург, потому mm. что в Соединенных Штатах привлекательность Калифорнии для инвестиций заключалась в двух вещах. Это относительно низкие цены на землю, что позволяет дешево создавать недвижимость и необходимую инфраструктуру для бизнеса и хорошая доступность человеческих ресурсов высокой квалификации. И тот и другой фактор, характерный для Херсона, во-первых, здесь очень хорошие природные условия, здесь хорошо жить. Для Татарта очень важным является открывать свои офисы только в тех местах, где э, людям хорошо жить. Uh -huh. Нам принципиально кажется, что новые технологии дали возможность передавать труд людей по проводам в любое uh -huh. место. Поэтому можно жить там, где живется хорошо, и работать там, где э, хорошо работается. И платится. Да, и, со и, со и соответствующая экономика для этого выстраивается тоже. Сейчас uh -huh. э, Две волны инвестиций необходимы для того, чтобы построить необходимую для бизнеса инфраструктуру. Первая волна ⁇ это создание офисного пространства, корпоративного пространства, коммуникационного пространства, которое позволяет людям хорошо себя чувствовать. Если 10-30 лет назад были предсказания того, что большинство людей будет работать из дома, это не оправдалось. Потому что людям необходимы социальные аспекты рабочего места, люди хотят работать Среда в офисе, хотят работать среди, подоб... да. среди себе подобных. И поэтому это необходимо, и здесь нужно отметить еще одну роль очень важного Херсонского государственного университета, который выступил катализатором создав неплохую инфраструктуру для того, чтобы можно было стартовать немедленно, Нет. без всяких пауз. Второй э, уровень инвестиций ⁇ это э, приход знаний, ноу-хау о том, как можно выстраивать программные проекты, которые позволяют доставлять качественные результаты для зарубежных заказчиков. Дело в том, что бизнес-среда на Западе отличается от украинской, от российской среды, в первую очередь высоким уровнем конкуренции. Там экономика развивается гораздо медленнее, но сама экономика намного сильнее. И в результате IT имеет ключевое значение для обеспечения конкурентоспособности компаний, чего пока, к сожалению, нельзя сказать про бизнес-ландшафт э, на Украине и в России. И для специалистов очень важно привыкнуть к тем законам, по которым делается IT в высококонкурентной среде когда оба условия складываются то начинается плодотворное сотрудничество офис достигает зрелости и постепенно завершается цикл когда экономическая неэффективность выравнивается уровень жизни и покупательная способность денег оказываются примерно на одном уровне и в результате внутренняя экономика становится ключевым потребителем для бизнеса в основном перестает труд уходить на Запад, начинают уходить силы на создание продуктов, которые используются во внутренней экономике. Цикл, который проходит компания подобного типа, в различных условиях может достигать от трех до 50 лет. И, конечно, все это зависит от... Это такой механизм вообще, да, вот Да, да. Для России и для Украины, мне кажется, этот цикл должен быть коротким связано это с тем что демография в наших странах не похожа на демографию стран юго восточной азии мы mm -hmm. просто не умеем э, производить достаточное количество программистов для mm -hmm. того чтобы э, на этом строить свой бизнес мы должны производить достаточное количество идей и аккумулировать mm -hmm. достаточное количество знаний поэтому э, мы развиваемся по ускоренному циклу и э, двигаемся просто к глобализации мне кажется что впоследствии после того, как центры компетенции будут созданы в различных городах, кто-то, может быть, действительно уйдет в локальную экономику, а кто-то начнет координировать проекты в глобальном масштабе, потому что все-таки наша культура, она ближе к европейской и к североамериканской по сравнению с культурой того же Китая. Кстати, вот новые программные Продукты и новые технологии, они дадут толчок развитию вообще промышленности, сельскому хозяйству и вот тем направлениям, которые уже есть. Ну, говорим о Херсоне, то в Херсоне конкретно, в области, может быть, и дальше в Украине, да, как вы считаете, Михаил? Ильич? Безусловно, мы говорим в первую очередь о формировании экосистемы. Yes. Те деньги, которые приходят в регион, они должны быть способны работать в регионе. Почему в России длительное время было достаточно лояльное отношение, и сейчас оно сохраняется к нашей индустрии, связано это, несмотря на острую конкуренцию за IT-специалистов, особенно в столичных городах, связано с тем, что мы, самое главное, импортирующая капитал-отрасль, не сырьевая в России mm -hmm. офшорное программирование. Mm -hmm. Я думаю, что на Украине ситуация похожа. Здесь очень много замечательных компаний, я просто не знаком со статистикой. И это первая фаза развитие локальной экономики. Но едва ли можно надеяться, конечно, что экспорт труда в области IT будет единственным фактором, который поможет развиваться экономике. Но во многом он может являться ключевым. Почему? Потому что имидж, который получает регион за счет выполнение высокоинтеллектуальной работы, он помогает привлекать и другие компании э, сюда же. И э, mm -hmm. это вот такой стайный эффект. Например, в Петербурге мы сейчас э, испытываем большие трудности с развитием, связанные с тем, что последовательно город занимался позиционированием себя как столицы высокотехнологичного экспорта услуг. Mm -hmm. И все большие компании сидят в Петербурге. Intel, Sun, э, Google. IBM, Hewlett Packard, все открыли свои офисы, все конкурируют за инженеров. Это оказывается достаточно тяжело. И... наверное вопрос номер один, да, Михаил да. Сергеевич, да. все таки вот талантливые программисты. Да. И, и вот Идотарт обнаружил в какой-то момент удивительную вещь, что оказывается программисты, которые работают не в Петербурге, Uh -huh. Они ничуть не менее талантливые, нежели uh -huh. те программисты, которые работают в Петербурге. Не надо самим поддаваться на собственную пропаганду. Uh -huh. Мы открыли очень успешно год назад офис в Воронеже. У нас был план построить подразделение от 10 до 30 человек численностью. Сейчас там примерно 50 человек. Каждый день кто-то новый приходит на работу, поэтому цифра примерная. Вы в Херсоне мы надеемся увеличивать численность персонала на 2-3 человека в месяц, но опять-таки можем не удержаться и uh -huh. развиваться более быстрыми темпами. То есть и ставку вы делаете тоже на выпускников Херсонского государственного университета, да? Да, это ключевой момент, потому что э, это первый эксперимент в нашей истории, когда у нас появилась возможность сделать проект совместно с университетом грешным делом мы в своей истории сравнивали компании, которые работают с университетами, с нефтяниками, которые сидят на нефтяной скважине и имеют право первой брачной ночи со всеми выпускниками. И уникально благодаря знакомству с Александром Владимировичем появилась возможность тесно сотрудничать с университетом. Мы приехали, познакомились, нам показалось, что мы можем быть полезны друг другу в очень многих аспектах. И Uh, уровень подготовки специалистов в херсоне оказался неадекватно хорошим mm -hmm. и инфраструктура учебная оказалась неадекватно хорошей uh, нашим ожиданиям и мы в результате приняли решение открывать офис в Херсоне вне очереди. У нас не было планов на 2006 год. Мы хотели на 2007 год. Мы хотели в 2008 году открыть сразу два офиса и взять паузу на год. Но решили такие, что такую возможность упускать нельзя. И сейчас очень рады, потому что нам не хватает для развития двух точек роста. Мы хотим их иметь больше, и Херсон сейчас наше самое перспективное направление. Это приятно чути Александру Если так высоко поднимается планка, так, вам тоже підвищувати и якість и взагалі, от, мабуть, и инфраструктуру деятельности. Как вы переориентируете? я хочу сказать, что, во-первых, большое спасибо за такой комплимент. <coughs> я думаю, что, конечно, здесь много, как говорится, и дано авансов для нас. В первую очередь это серьезная мотивация для нас, для преподавателей и, конечно же, для студентов. Потому что когда студент мотивирован будущим таким серьезным позиционированием своим в жизни, причем не где-то за рубежом, не где-то там в Киеве, в Донецке и так далее, а именно здесь в Херсоне, где его семья находится, где его корни находятся, это очень важно когда наши студенты будут иметь возможность получать хорошую работу профессиональность, с хорошей высокой заработной платой, это означает, что Херсон как регион будет повышать свою стоимость. Это то, что говорил Михаил. Это очень важный момент. Ведь Силиконовая долина тоже не строилась сразу. Она строилась, как говорится, итерациями, шаг за шагом. В этом отношении вот этот вход, он очень важен университет вначале будет 10 человек, 15, 20. Это означает, что к нам в университет на эту специальность, прикладная математика, информатика, будут приходить больше умных, талантливых детей, которые собираются связать себя жизнью с университетом, с компанией Data Art, с будущим повышением стоимости нашего региона. Вот так шаг за шагом оно будет выстраиваться. Михаил правильно сказал, от 3 до 50 лет. Может быть, мы потом уйдем, а за нами будут идти эти ребята. И когда там пройдет, скажем, 15-20 лет, здесь будет существовать компания, 500-600 человек, которые будут заниматься выполнением серьезных заказов для а, зарубежных компаний, в том числе и для дата-арта. Я говорю в том числе, потому что ну, жизнь, она такая, как она есть, это означает та же индусская модель, да, при которой там 40 миллиардов долларов заходит в экономику Индии, из которых все эти 40 миллиардов остаются на территории Индии, потому что не нужно на них покупать нефть, не нужно платить там за газ и так далее. То есть это чистые мозги. То есть чистые мозги профессиональные компетенции делают, порождают новые Однозначно, регион. однозначно.